Дефис. Пыль под ногтями, ледяная вода на руках и голос матери, повторяющий одно и то же: «Пол не отмоется сам, Катя». Катя молча склонилась над шершавой доской и снова повела тряпкой. Она знала, что не будет благодарности. Знала, что ее братья, старший и младший, сейчас уплетают горячий суп с мясом, а ей достанутся крошки и холодный чай. Но она не жаловалась. Жизнь в их доме была устроена просто. Отец ушел, когда Кате было 9. Мать с тех пор озлобилась. Братьев она обожала, а дочь будто бы стеснялась ее существования. Младший брат, Саша, был ее любимцем. «Он у нас талант, он будущий инженер», — говорила она соседям. Старшего, Лешу, она называла «нашей надеждой». А Катя драила половины. Катя шила, мыла посуду, носила воду. Катя была, как тень. В школе она почти не разговаривала. Учителя жалели ее, но не вмешивались. Она училась хорошо, но никто не верил, что из нее что-то выйдет. Никто, кроме нее самой. Каждую ночь, когда все засыпали, она доставала старенький ноутбук, унаследованный от школьной программы «Образование каждому», и смотрела уроки. Онлайн-курсы по бизнесу, английский, маркетинг, графический дизайн. Ей было 13, но она уже знала, что хочет стать дизайнером. Не просто дизайнером, она хотела создать свою студию. Свое имя, свой выбор. Однажды зимой, в день, когда мороз пробрался даже под пледы, Катя получила первый заказ, логотип для небольшого онлайн-магазина. Заказ пришел с фриланс-платформы, где она зарегистрировалась под именем Design-17, притворившись старше. Ей заплатили 300 рублей, и это были самые важные 300 рублей в ее жизни. Не потому, что это были деньги, а потому, что впервые кто-то заплатил ей за талант, а не за то, что она убирает или варит. С этого все и началось. Она работала ночью, днем учеба, уборка, помощь в доме. Ночью дизайн. Через год она уже получала заказы из Европы, делала упаковку для косметических брендов, придумывала фирменные стили. Заказчики не знали, кто она. Им был важен результат, и она всегда его давала. В 17 лет она сняла свою первую комнату. Без разрешения матери. Та устроила скандал, кричала, что Катя неблагодарная, что бросает семью. Но в глубине души мать понимала, девочка уходит, и уже не вернется. Катя поступила в онлайн-университет. Сама, за свои деньги. Она уже не драила пол, она нанимала клинеров. Но это был только первый шаг. Через пару лет ее дизайн-студия стала компанией. Маленькой, но амбициозной. Она назвала ее DUST «Пыль». В память о том, с чего она начинала. Логотип – простая капля воды на деревянной поверхности. Символ чистоты и труда. Она жила в небольшом лофте, носила простую одежду, экономила, но была свободна. Братья в это время жили дома. Старший не поступил никуда, подрабатывал в автомастерской. Младший провалил ЕГЭ. Мать все еще верила, что вот-вот все наладится. Катю не вспоминали. Почти. Однажды, холодным октябрьским вечером, кто-то постучал в ее дверь. Катя подняла голову от планшета. Она никого не ждала. За дверью стоял мужчина лет 40. Солидный, в дорогом пальто, с серебристыми волосами и серьезным взглядом. Он представился как Артем Павлович Крылов, инвестор, бизнес-ангел, владелец крупного венчурного фонда. Он сказал просто: «Я слышал о вашей студии. Один из наших клиентов был в восторге. Хотел бы с вами поговорить. У нас есть предложение». Катя подумала, что это розыгрыш. Но нет, он знал ее проекты, видел кейсы. Он предложил инвестиции, небольшие сначала, просто чтобы расширить команду. Она согласилась, но с одним условием: контроль над проектами остается за ней. За год студия выросла в 4 раза. О ней начали писать. Талант из глубинки, Катя из DUST, новая звезда визуального брендинга. Она не давала интервью, лицо оставалось в тени. Ее интересовал не свет, результат. В один день она получила письмо. Почта была указана старая, та, что она когда-то оставила на одном из старых форумов дизайнеров. Письмо от младшего брата. Он просил о помощи. У него родился ребенок, жена ушла, работы нет. Мать болеет, он один.
Он просил денег. Катя долго смотрела в окно, держа письмо в руке. Внутри все было противоречиво. Те, кто всегда ели за ее спиной, теперь просили у нее крошку. Но она не мстила, просто поехала. Дом был почти таким же. Старый деревянный фасад, выцветшая краска, тот же запах капусты и уксуса на кухне. Мать лежала в комнате, худощавая, с серыми глазами, уже не гневными, а пустыми. Она узнала дочь, заплакала, промолчала. Катя провела неделю там, привела в порядок дом, привезла врачей, брату дала работу в своем офисе. Простую, курьером. Он не спорил, он только благодарил. Старший брат так и не появился. Его гордость не позволила. На прощание мать, сев на кровати, тихо сказала: «Ты не такая, как я думала. Ты сильнее». Катя кивнула. Она давно это знала. Прошло еще 3 года. Теперь ее студия имела офисы в Лондоне и Сеуле. Она сама преподавала в онлайн-университете, где когда-то училась. Ее пригласили на TED, она рассказывала о важности визуального мышления и том, как дизайн может менять судьбы. На одном из мероприятий к ней подошел молодой парень, лет 20. Он дрожал, глаза горели. «Катя», — спросил он, — «это правда вы? Я учусь благодаря вам, вдохновляюсь каждым вашим кейсом. Вы изменили мою жизнь. Просто спасибо вам». Она улыбнулась, но не сказала, что была на его месте. Не рассказала, как мерзла, стирала полы, спала по 4 часа. Не потому что стеснялась, а потому что знала, это путь. Он тяжелый, но он дает крылья. И когда кто-то спрашивает ее сегодня, как вы добились всего, она отвечает просто: «Сначала я драила половину, потом мир, дефис.